Для тех, кто любит разбираться в механике и кинематике. Долгое время не мог понять, почему, у меня что-то бренчит в ходовке. Меня это напрягло, и рулевая рейка, стабилизаторы шаровые были сняты и проверены, что у них нет люфта. Но стук на горке все равно появлялся. И когда одно колесо вывешивалось, а именно левое, оно бренчало. Причем бренчало, как будто что-то в стакане, вот так. И я нашел причину. У нас подвеска работает с отклонениями по осевым сторонам, да, вверх-вниз. И вот когда они выходят, эти шарики, видите, выработка, и внутри, получается зазор, который начинает стучать. А зимой стуки прекращаются, потому что смазка становится более густой и гасит их.